Вот такая у нас есть плитка на отдыхе. Когда вы отдыхаете, хочу показать вам, как можно ленивый костер, как говорила моя бабуля, когда я так делал. Берете несколько бревен больших, прямо сырые. Вот мы взяли, вот дерево упало, вон листья видно, вот оно лежит. Отпилили, пилили там, где потоньше, не к низу, а кверху, чтобы не так было тяжело пилить. Вот их стаскиваем, когда надо костер выключить, так скажем. Бревна немножко растаскиваем в стороны, даже практически дыма уже нет, а внутри все равно жар в бревнах. Потом стаскиваем их, когда надо включить огонь, и жарим. Так у меня было, я жил месяц на озере, и вот так вот пользовался. Бывало даже, что два бревна друг на друга немножко наискось они прогорали у меня, я их сдвигал. Всего два бревна. Вот. И вот таким костром можно пользоваться, я не знаю, вот такой длины, ну, на неделю. Может быть, бревен хватит вот этих. И вот немножко мелких лежат, там какие-то дырки подоткнуть, если... Ой, блин, лук горит. Сейчас. Вот так вот. Здесь можно жарить. На костре очень вкусная жареная картошка. Конечно, это не полезно, но это настолько вкусно, что просто невозможно устоять от этого, отказаться. Вот. Сейчас вот неделю живем. Тоже бревна. И все, никакой газплиты не надо. Также и чай здесь вкуснее, и все вкуснее. Хотя есть у нас и газ, и плов вкусный, он жена подсказывает. Вот так вот. Берите на заметку. Да, чтобы бревна поджечь такие, конечно, нужно будет мелкие веточки, палочки сухие. Вот это сырые бревна, они просто набрали уже температуру, и их уже потушить. Даже вчера вот котелок уронили, пролили. Вот примерно столько было, сколько сейчас вот тут суп у нас с помидорами заваривается. Вот столько вчера вылили, и то не потухло. Хотя уже мелких не было, были одни бревна. Так, ни дождь не страшен, это уже проверено. Ничего, бревна, если дождем зальет, сверху вроде потухнет, все равно внутри жар, сдвигаешь их. Какое-то время проходит, вспыхивает все равно огонь. Ну, можно и подуть, в крайнем случае, какой-то там пенкой или еще чем. Так что вот, смотрите, пользуйтесь. Это очень удобно. Чтобы разжечь, да, складываете кучку бревна, складываете торцами. Вот они ровно будут спиленными, вот такими торцами. Ни в коем случае не посередине бревно пережигать. Вы пережигать его будете 2 дня. А сырое может быть еще больше. Вот. Торцы сложили друг к другу. Между ними огонь горит. Обычно я это делаю с вечера. То есть вечером, когда там с гитарой сели у костра, подожгли большой красивый костер. Все. К утру у вас уже готовые бревна, на которых можно готовить завтрак. Жена вон детям кашу варит и так далее. Чай поставить. Ладушки жарит. Вот так.